Всем доброе утро! здравствуйте! Мы продолжаем. Вы по-прежнему на канале Travel with a Smile. Если вы еще помните, мы планируем ехать в Италию. Сегодня ночь провели в Словении, в районе Марибора. Озеро, лебеди, тишина. Красота и покой. Мы планировали сегодня доехать до Флоренции. Это 7-7,5 часов. Но посмотрели прогноз погоды, и в повсюду дожди. Даже не знаем, стоит ли нам ехать туда прямо сейчас. Тем более у нас сегодня прекрасный день. Сегодня у Александра день рождения. И я думаю, вы тоже присоединитесь поздравление. к моим поздравлениям. Будь счастлив, да. и пусть в твоей жизни будет все так, как ты хочешь. Хорошо, спасибо. возраст ну, 65 всего. А с учетом того, что вчера 1140 километров отмахали вместе да с юноша. таможней, то сегодня хочется короткого переезда, поэтому, мы поедем мы куда-нибудь в район Триеста. А это далеко? Это 250-270 километров. Чудесный регламент. 250 километров это практически для нас ничего. Итак, по такому плану будем действовать сегодня. А завтра будет завтра. Едем Воронь. из Словении в Италию. Кто себя. с нами, присоединяйтесь. Пару слов о нашем путешествии. Это второй фильм «От Карпат до Лондона». Часть первая уже на канале. Приглашаем посмотреть. Два дня назад мы стартовали и уже пересекли границы Украины, Венгрии и Словении. Мы едем на автомобиле и за это время успели преодолеть почти полторы тысячи километров. Наша цель – сделать ознакомительный тур по Италии и Франции, заглянуть в Швейцарию и, проехав под проливом Ла-Манш, финишировать в Лондоне, а потом обратный путь. А в этой серии мы отметим день рождения в Триесте на берегу Адриатического моря и доберемся до Тосканы, знаменитой своими холмами и изысканными винами. Устраивайтесь поудобнее, подписывайтесь и поехали. Объезжаем Любляны. Транспорта много. Едем с хорошей скоростью. Не нарушая, не нарушая. Вот и дождь. О, здесь нет дождя. И комфортно. Можно от Ну, не так красиво. Заправились в Словении. Цена за литр 1,49 евро. Наш анализ цен дизеля по Европе показывает, что лучше заправиться в Словении. Здесь дешевле. Сравним, какая цена в Италии. Вот мы и в Италии. Еще одна страна в нашем списке, да? Да. Италия встречает нас дождем, облаками. Мы к ней с солнечными улыбками, с хорошим настроением, с праздником. Может быть, разогреем, разгоним точка. Говоришь, так тебе больше нравится ехать? Мне так больше нравится. Не светит, глаза. Не жарко, да? Не Ну, жарко. немножко скользко, наверное, на таких дорогах. У нас быть. резина хорошая. Все, значит, будет такая погода. Вот все твои желания сегодня исполняются? Да. Вот как ты хочешь, так и будет. А вот и первые карабинеры. Ну, все прошло прекрасно. Документы проверили и отпустили. Вот мы уже в Триесте. Зимняя резина нужна, чтобы по этой улочке ехать. Ну, столько транспорта, просто караул. Ну, ближе к центру улочки выглядят посимпатичнее. Я говорю, что едем вдоль набережной. 30. Вот оно и море. Я люблю море. Это а а морепродукты. <связывая> <связывая> На море. Прямо вдоль береговой линии едем. Какие пышные сосны. Здесь так чувствуется дыхание моря, растительность сразу. Средиземноморская, что называется, кипарисы, сосны, пальмы, алиандры цветут еще. Так интересно, сразу по-другому. И туннели. Старые архитики. Из одного выезжаем и в другой въезжаем. Для сегодняшнего дня мы выбрали красивый отель «Ривьера». Он расположился на склоне и словно нависает над морем. Ну мы ехали-ехали и наконец приехали. Мы нашли прекрасное место для сегодняшнего дня в Триесте. Прямо на берегу моря. Очень красиво. Живописно даже можно сказать. После заселения вышли на прогулку. Широкий горизонт, тучи, соленый ветер. Атмосфера замечательная. Сезон закончился, пляжи закрыты, отдыхающие разъехались. Пустые столики, сложенные зонтики, будто хранят тайны яркого лета, курортных романов и ранних рассветов. Ветер гоняет опавшие листья, и в природе чувствуется легкая ностальгия по ушедшему сезону. Никого вокруг, только мы и море. И это особенно ценно. Идеальное место, чтобы поднять бокалы просека. Мы же в Италии. И отметить день рождения. хэппи Ну, хэппи no, yeah. Будь здоров, счастлив в этом Поддерживаю. Утро следующего дня. Ливень, ветер, а мы в дорогу. Наша дорога лежит вдоль моря. И мы направляемся в сторону Флоренции. Облажной дождь. Дорога скользкая. Но зато солнце не светит в глаза. Тоже есть свои преимущества. Это сто процентов. поплат как в хорватии да проезжаешь берешь билетик Плачу. и на выезде с платной дороги оплачиваешь как тебе в такую погоду едется глаза не бьет солнце на мотоциклах как действовала смотри едется по дорогам Италии. Нормально пока. Вот. Телевизор смотрим во время движения. Италию изучаем. Закончился. Вот едем. И тут можно изучать географию по этим автомобилям. Вот Польша, вот Италия, вот Эстония. Только что Украину проехали, украинскую машину. Вот Словения. Вся Европа, с нами. Европа вся здесь. Под Польша. Ну и, надо едем. сказать, дороги очень хорошие, правда? Вот мы едем. Мы проезжаем указатели на Флоренцию, Милан, Венецию, но не сворачиваем в города. Погода не располагает прогулкам, да и это места, с которыми стоит знакомиться не спеша. Мы решаем сосредоточиться на виноградных фермах и небольших уютных городках Италии. Южноафриканские винодельни мы знаем хорошо, в южноафриканских винах разбираемся, а вот итальянские для нас пока неизвестная территория. Так что держим курс на Тоскану. Как красиво очистилось небо. Может, нам еще повезет с погодой? Итак, мы продолжаем наше движение. Едем в Тоскану. В пути мы уже 3,5 часа, почти 4. Проехали 360 километров за это время. Ныряем из туннеля в туннель. Практически все время туннели. Самый большой туннель, который мы проехали, был почти 9 километров. Туннелей много, они широкие, многополосные. Ехать хорошо, дороги прекрасные, но немножко скучно в общем-то, и все говорят, да, что едешь по платным дорогам, приготовься к тому, что будет скорость Но зрелищность потеряется. Так, да, машин очень много, но в общем-то все идут с достаточно такой ровной скоростью и особых трудностей мы не испытываем, особенно после того, как улучшилась погода и перестал идти дождь, то вообще все хорошо. И вот мы едем и обсуждаем, что, наверное, на обратном пути мы поедем все-таки по бесплатным дорогам, чтобы насладиться больше панорамными видами. Топливо больше потратить, поддержать экономику Италии, в конце концов. А вообще, какой у нас средний расход топлива сейчас? Сейчас 5,5. Вполне, вполне. На 100 километров. Пришло время расчета за хорошие дороги. Билетик у нас уже есть, да? Ты решил наличными, да? Э -э Разменяем? А, ну конечно. Как будто мы оказались в другом мире. Небо раскрылось, солнце осветило склоны и Тоскана встретила нас во всей своей красоте. прогноз погоды обещал 100% дождя. Вот дверь после этого прогнозу погоды гидромедцентра чудесно пусть так и будет нас нам такой обман подходит правда да. здесь мы видим склоны просто укрыты оливами такие красивые серебристо-зеленые очень очень впечатляет если будет где-то обзорный майданчик очень хотелось бы остановиться. Красиво. В сердце Тосканских холмов, недалеко от Флоренции, возвышается вилла Тора Аконе. Ее история начинается еще в Средневековье, а в XVIII веке она перешла во владение знаменитых флорентийских семей. Со временем Тора Аконе превратилась в процветающее хозяйство с виноградниками и оливковыми рощами, Сегодня старинные подвалы соседствуют с современными винодельческими технологиями. История настоящая, здесь живут бок о бок. Как красиво, прям по-итальянски. Для гостей усадьба открывает целый мир тосканской культуры. Прогулки по виноградникам, охота за трюфелями, кулинарные мастер-классы и, конечно, дегустация вин. Снимем номер на вилле на пару ночей и насладимся Тосканой, той самой, которую веками воспевали художники и поэты. Мы забронировали последний номер сегодня утром. Оказывается, здесь фулибукт, как они говорят. Давайте познакомимся с местом нашим на сегодняшний день. Бонжорно. Итальянский домик очень аутентично И маленькая гардеробная. Это тоже всегда очень интересно заглянуть, как выглядит санузел. Наша подруга Мира из Триеста подарила нам итальянское угощение. Мира, как же это кстати сейчас? Спасибо, дорогая. Будем должны салат Приглашаем на прогулку по Вели Тора Акона. Заглянем в винный магазин Энотеку. Перед завтрашней дегустацией нужно познакомиться с ассортиментом. На стене карта почв и сортов винограда. Почва, виноград, вкус – вечная формула вина. Красота. Говори. А ты меня приглашаешь? в тебя приглашаю изучить конструкцию трактора. О, как это романтично. Так, что у них? <связь> <связь> ну, вот он и трактор. Ну, давай изучать конструкцию. Может, конечно, это и трактор. Но здесь какой-то котел явно, потому что вот это манометр, я так понимаю. Это привод какой-то, может быть, да, который приводил в движение, что там, следующее. Ну, в общем, этот арт-объект вызвал у нас много вопросов. И мы бы с удовольствием нашли на них ответы. Поищем? Я думаю, мы сейчас возьмем бутылочку вина. И быстро найдем ответы, правда? Тогда пошли. А теперь приглашаем в красивый сад. Бокал вита среди кипарисов, самшитов и роскошных гортензий идеальное продолжение дня в Тоскане. Ну, мы в Тоскане. Мы сюда ехали. О, да, ребята, три дня. Здесь очень красивое место, очень душевное, атмосферное. Оливы виноградники. Завтра у нас дегустация вина, а сегодня мы отдыхаем. Наслаждаемся вином, новым вином для себя. После заката чудесный ужин в ресторане. Продолжение. Да? Да, конечно. Тар, спагетти с трюфелями, сыры, вкусно, атмосферно по-итальянски. На такой приятной ноте завершился наш первый день на вилле Торе Акона. Завтра новые впечатления, и главное из них дегустация вин. мы прощаемся с вами. Ждем ваши комментарии и приглашаем подписаться. И как всегда, желаем мира и добра. Совсем скоро новая серия. Не пропустите.